Ух ты, какой красивый. Красавчик. Это вин? да. Красивый. А Курочки. Это кроличьи ласки. Маленечки. Это рынок. Почем куры? 250 А это перепелки, да? Нет, это индейки А, да Это были индейки А это малегусятки Утятки Ой, бози, вот красивые Вот тот большой, глянь, какой необычный Ты видел? А тут у нас козинята і кози. Ось, ось які гарні. Тіленочок. Що, ж продали козла? Що, не продали козла? Вже немає не в мене дівчат. Дівчинка уїхала. А ви стоїте. А так? ви чого стоїте. Да сейчас mm. пойду стул возьму. Так, а, присядет. И, сколько ж такая коза? Две с половиной. Две Да, и да, да, сиськи такие. Правда, красиво. Ты слышишь, я поросят гляну? Да Меня сейчас побьют. <связь> Поросяток. А вот все. Почем девчонки такие? <связь> Две тысячи. Какие ж красивые розы. Вот молодцы люди, которые... Это мы на заправке. В Патрикивке. Ой, а сейчас я вам покажу еще церковь. Здесь есть столетняя. Это больше, чем сто лет. Сейчас поедем, я вам покажу церковь. Очень старая, внутри там огонь. Кто здесь будет, ребята, заезжие, заедьте. Церковь просто. Вот церковь старая. 1700 какого-то года. Ще Петр Кал... Калнышевский тут был. И внутри напоминает из фильма Вий. Да, но вовнутрь не будем заходить в следующий раз когда-нибудь. А там же, наверное, нельзя снимать. Да можно. Это а це малопетриківська церковь, может Петриківська, не знаю. Собор из Два Святой Матери, угу. деревянный. Мы, мы тут конечно ни разу не были. Красивые. Давай я заеду, развернёмся Это ее двор, часовинка такая тут еще стро... А вот это старая, старая прям. Ага, это воссоздали новую. Вот цветочка, який гарпиончик. А там яйцо, да, пасхальное, бачишь? Отлично. так. Ну, красивая, конечно. Выстроили новую. А вот это Получается старая, разваленная была церковь, сейчас еще вам покажем хуторскую Село Батрикимка. красивое село, правда трасса и улицы по бокам дома.

сейчас будет мост. Это переход получается Малой Петриковки и граница получается Малой Петриковки и Хуторского. А, ну еще далеко. Сейчас могу, да? О, домик реки. Много-много ставят домов. О, домики прошлого. Вот мост. А ну, я хочу посмотреть, нету лебедей. Ой, ну, речечка. Все, это уже началась хуторская село, да? Тоже красивая, но не такое, как сама Петриковка. ребята, это хуторская церковь. Я не знаю, какая, но видно по ней, что тоже очень старая. Красивая. Ну, обычная, да, обычная церковь. Моя небо, гарное, красивое. Значит дождь будет? Не, а солнце выглядывало, да, сегодня? Чуть-чуть. Страшное, конечно. И поля укропные. Петриківський, ой, извиняюсь, зарянський мясокомбинат. Фермерска цела. Сарантини показують Теляча. Ну, я вважаю, що це недорого. дорого.